Ой, вон Гратуша сидит, моя гремыка, да, Гратуша? Чего ты опять хочет? Я даже знаю, чего ты хочешь. Ну, ты ж покушала. Опять хочем чего-то, хотим или хочем, неважно чего. Ну, и лишь бы что-нибудь, да, Гратуш, перекусить. Ну, чего, давай я бананчиком угощу, что ли, да, вот. Ой, вкусно пахнет бананчик. А видение будешь? Ну, давай. Давай, можно, кушай. Можно, бери бананчик, давай, давай. Ты же не уйдешь, пока что-нибудь вкусненькое не съешь, да, Гратуш? Да, любишь вкусненькое-то? Любишь. Как вкусненькое? Ну, как все девочки, мы любим вкусненькое, да? Вкусненькое, Гратуш, да? Вкусненько было, и все, и отворачивается. Эх ты, девчонка моя любимая.